Здравствуйте, с вами снова Елена Пунько, лидер проекта «Партнер» компании Faberlic. И сегодня я вам расскажу о своей коллекции травяных чаев от компании Faberlic. Посмотрите, скажете, что много и почему? Ну, потому что таблетки мы в семье пить не любим, а эти травяные чаи работают порой даже лучше таблеток. Вот, сейчас подробнее о них. Значит, в каждой пачке вот 21 вот такой фильтр-пакетик. Большая часть этих чаев принимается 3 пакетика в день между едой. Вот, значит, пачки хватает на курс приема на недельку. Если проблема не решена, значит недельку перерыв и потом еще одну пачку пропить, еще неделю. Какие из них мои любимцы? Ну, во-первых, это антистресс. Работа нервная. Утром выпила, и на все проблемы днем смотришь немножко проще. Они, скажем, не тормозят, как некоторые успокоительные таблетки. Вот, но как-то спокойнее себя чувствуешь. И еще антистресс замечательно работает на ночь, особенно кому тяжеловато уснуть. Проблемы со сном. Посмотрите, что в составе. Цветки ромашки, иван-чай, плоды шиповника, плоды фенхеля, трава лаванды, трава мелис, трава пустырника, корень валерьяны. В общем, я их иногда пью утром, когда иду на работу, если понимаю, что на взводе, и вечером на ночь. То же самое. Если у меня спрашивают про эти чаи, я обычно предлагаю попробовать. Дала 2 пакетика, вы попробуйте, а потом понравится, значит закажу. И вот таким образом своих родных и знакомых я уже приучила к этим чайкам, потому что они действительно работают и очень грамотно подобраны составы этих чаев. Так, кстати, пакеты хорошо застегиваются, видите, на застежке. Удобно хранить, удобно принимать, поскольку завариваются как простой чай. Так, второе. Олива. Есть у меня во всех моих детей в наличии всегда. Это противовоспалительный чаек, листья оливы, трава и лист перечной мяты. И у детей, и мамам позавозила, чтобы у них всегда в наличии было. Это место противовоспалительных таблеток. Пристыли где-то, чувствуют, что заболеваете, заварили пакетик, а то и 2 пакетика на ночь, и в прикуску с метком очень хорошо работают. Утром проснулся здоровый ребенок. Вот. Иммунити. Вкусный чаек. И олива, кстати, вкусная. И антистресс неплохо на вкус. И иммунити вкусный. Что здесь в составе? Трава эхиноцея, чебрец. Я чебрец люблю. Листья земляники, ромашка, шалфей, календула, зверобой, иван-чай, березовые почки. И здесь же рядышком и действие каждого из этих растений на организм. Так, бронха. Бронха тоже есть у всех моих детей в наличии и у родных. И если даю попробовать кому-то еще, и тут же идут заказы, потому что действительно чай работает, лечит. Свекровь как-то была пристыла, сразу не сказала, а потом призналась, что кашляет, никак кашель не пройдет. Я ей тут же завезла этот чаек. Вот. И потом мне говорит, я 2 дня только попила, я уже не кашляю. Я говорю, мама, ну то курс недели, пусть бы неделю пропили. А зачем? Говорит, у меня уже кашля нету. Трава мать мащихи, чебреца, цветки ромашки, шалфея, плоды шиповника, корень солодки. Так вот, свекровь еще и своим знакомым понасоветовала. Гастро я тоже люблю. Были проблемы с желудком. В общем, и сейчас еще кое-что осталось. Поэтому этот чаек мне помогает здорово. Выпила пакетик, полежала минут 10 и боли проходят. Лист земляники, трава мяты, мать мачехи, репешка, спорыша, цветки ромашки, тысячелистника, кора дуба. И вот действие этих травок. Так, бронха, цитонорм. Такой отзыв о этом чайке, что у кого болезненные месячные, то за день-два начинают пить, и потом обезболивающие таблетки уже вроде как и не нужны. Вот. В составе пастушья сумка, лист березы, трава эрвы, трава горца, мяты, чебреца, фенхеля, корень солодки. Вот и воздействие.
В общем, я уже, наверное, повторяюсь, но поскольку настолько грамотно подобран состав, что эти чаи работают получше таблеток. Всем рекомендую. Если будут вопросы о том, как работает каждый, в каком случае его лучше принимать, как принимать, кому можно, пишите в комментариях или ищите меня в соцсетях, расскажу подробнее о этих чаечках. Это у меня еще не все чаи от компании, есть еще и сердечный сбор, кардио называется, есть еще очищение утра. Вот, то есть чаечков много, можно заказывать, цена вообще смешная на них, ну просто берите, покупайте, лечитесь. Если мое видео было полезным, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и до скорой встречи.